Здорово. Да хватит, тихо. Это же жесткий стендап, а не смешной стендап. Я, на днях пересекся с одноглазым челом взглядами. Буквально на 3 секундочки. Отвернулся и задумался. А правда ли, что он видел меня всего 1,5? А правда ли, что если я буду играть с ним в гляделки, я автоматически выиграю 2-1? А правда ли, что их обижают, когда им подмигивают, типа... Вот такая комедия наблюдения. Одним глазком заглянули, так сказать. Да, я многого не знаю, но я знаю точно, у меня есть батя, прикиньте. Мне 28 лет, а он до сих пор есть. Не умер, блядь, на Луну не улетел. Ну, то есть я охуенный сын, точно. Моя мамулька, я вам гарантирую, топчик. Он от нее не ушел. Моя сестра, он от нее тоже не ушел. Мы все втроем от него не ушли. Он, батя, норм. Ну что ему помогало всю жизнь? Он постоянно на приколе, постоянно на диком приколе. У него на все нахуй какой-то необычный прикольчик. Например, он поделывал мои с мамой голоса, когда у нас еще стоял дома стационарный телефон. Ну, то есть, нам звонят домой. Он поднимает трубку. Алло. Алло, здрасте, а можно Сашу? Да. Саша. Алло. Да, я Саша. О, да, я хочу гулять. Да, а что мы будем делать? И самое страшное, что люди верили, вы представляете? Особенно мамины подруги, те вообще, блядь. И я боюсь, а к чему это могло привести? Он бы надел кепку мою, очки, трахнул бы мою девушку, что? Да, я немножко ревновал своих девушек к своему отцу. Все началось, когда я занимался с девушкой на 2-м этаже гаража сексом. И батя ставил машину, а мы не услышали. А там жестко невозможно. Вы знаете, машина, блядь, заезжает в закрытое помещение, открывается. А он все слышал. И когда все закончилось, я спускаю вниз, а там лежит фанта виноградная и деньги. Как будто я, блядь, спор выиграл, кто первый ее трахнет. Но я фанту виноградную ненавижу всем сердцем. И он, как любящий отец, должен быть знать. А он вообще сладкую воду не пьет. Я думаю, откуда у него виноградная? Я поднимаюсь с этим всем наверх, и девушка говорит: о, моя любимая водичка. Мой батя жестко прикалывался. Жестко. Например, я очень много переписывал тетради в детстве. Очень много. И один раз так в 3 часа ночи, там, в 15-й раз я прихожу с тетрадью. И вы не поверите, в первой, сука, строчке написано «классная работа». Ошибка. Он молча рвет тетрадь, говорит: сынок, ты знаешь, и дает, я переписываю. И вот уже 20 лет он позволяет себе просто подозвать меня и сказать: сынок, я, подойди, пожалуйста, я запамятовал. А не подскажешь, как правильно? Рубота? Или, может быть, рыбота? А, нет, сынок, я вспомнил. Рёбота. Я говорю: бать, мне похуй, как правильно, найди хоть что-нибудь. Это мы, бать, голодной с сестрой. Не, я не жалуюсь, мы никогда не были голодными. Но мой батя особо много и не работал, потому что мне кажется, он скрытый миллионер. Только я не могу понять, кого он проверяет. Мою мамульку, не дай бог, она топчик. Моя сестра работает, сама себе оплачивает учебу, она топчик. Я в 26 лет решил все, хорошую жизнь бросить в Польшу, приехать в Грузию и профессионально заниматься комедией, блядь. Вот он, наследник в многомиллионной фирме. А у нас самое интересное, просто в соседнем городе живет чел с точно таким же именем и фамилией, как мой батя, такого же возраста, и он миллионер, ни одной фотографии нет. И мы приезжаем в паспортный стол, однажды я даю свой паспорт, батя сидит чуть сзади, а она такая смотрит, о боже, это вы?
Я говорю, кто мы? Она такая смотрит на мой батю. Я поворачиваюсь на батю, он... Щу-щу-щу. Че ты, сука, задумал? Батя, это ты? У меня вообще работает микрофон? Идем дальше. Следующий прикол моего бати. Я решил первый $1 миллион заработать с батиными приколами. Например, когда дома что-то падало, вообще не важно что, он кричал «Упало!». Он нихуя не делал, он просто кричал «Упало!». Неважно, тарелка, бабка, там шкаф, он просто «Упало!». И вот только недавно я понял, почему со временем из родительской комнаты по вечерам я все чаще слышал «Упало!», хотя дома ничего не падало. Да, я про секс родителей. Мне повезло, я никогда не слышал, как занимаются любовью мои родители. Никогда. Но мои блядские друзья во дворе. Постоянно. А мои родители вчера... А мои позавчера... А я маленький. Я жестко завидую. И мне пришлось представлять и обманывать всех, что я тоже слышал, как они занимаются сексом. Знаете, как мои родители занимались сексом? Кия! Тра-та-та-та-та-та! Мои родители были самые крутые во дворе. Но я никогда не слышал. Поаплодируйте, кто слышал, как его родители занимаются сексом. Боже, я вас поздравляю, ваши родители страстные люди. У них была любовь, страсть. Не было денег съехать с вами из палатки, но... Вы выросли в любви. И в батиной сперме чуть-чуть. Но в любви. Просто мы с вами, кто никогда не слышал, у нас всего 2 варианта. Либо наши родители трахаются как лохи, вы понимаете? Тише. Да отъебись, Оля, я сплю. Либо нас выгоняли из дома. Меня выгоняли. Каждую пятницу я должен был уехать. Уехать из дома, потому что у родителей романтик. То есть была жива бабушка, я к бабушке. Бабушка умерла, я на кладбище. Я, кстати, недалеко ушел от своих родителей, я тоже трахаюсь, у меня недавно был секс. Да, спасибо, вау. Но это был самый странный секс в моей жизни. Вы понимаете, вам странный человек говорит, что у него был самый странный секс в жизни. Рассказываю. Мы начинаем заниматься любовью. А я парень опытный, я знаю, как там все устроено. Прелюдии, я все читал. Вот я ее облобзал, обцеловал. И вот начинаю, знаете, спускаться. Спускаться вот сюда, спускаюсь поцелуйчик. Целую. Она говорит, стоп, чувак. Стоп, мы ели чипсы, мне не ок. Я напоминаю, я собирался целовать ваджайну. Но я современный парень. Личные границы, окей, мы продолжаем, но у меня не выходит из головы. Чел, мы ели чипсы, мне не ок. У тебя что, блядь, вагина на диете? Или у тебя гастрит? Просто если у тебя гастрит, ты явно переоцениваешь длину моего языка. Но мы современные люди, я вообще... И мы поговорили после секса в чем-то. Она говорит, это не гигиенично, чел. А я колы попил. А вы видели, колы, блядь, унитазы моют, ржавчину, похуй вообще, все. Чипсы. Вы кто-то завелся там или мне показалось? Так же секс не может закончиться. Мы продолжаем, и все идет к концу. И вот тут, извините меня, пожалуйста, она попросила, еще раз прошу прощения, кончить ей в рот.
А я не такой человек. Меня родители этому не учили. Сейчас бы сидели мне здесь, блядь, улыбались. Но мать мне всегда говорила, если женщина, сынок, что-то просит, ты кровь из носу, сделай это. Я как въебался по носу. Лежу, начинаю так чуть кончать, прихожу в себя, смотрю, а она надувается. По-настоящему, вот так, я такого никогда... И я знаю, так не должно быть. Я видел, оно должно куда-то уходить. Но нет, она профессионально вот так, хоп, и говорит, я сейчас. Ну тоже как, говорит, я сейчас, она больше вот так. И убегает в туалет. И вот ты скажи мне, пожалуйста. Ты понимаешь мой животный страх? Давай представим всю ситуацию. Вот я вот такой же, как сейчас, только голый. И еще кончил смачно. Я не мужчина. Я мразь. Я не хочу ни женщин, ничего не хочу. И вот это я вижу, как самка куда-то в неизвестном направлении просто исчезает. Что мне делать? Я собираю все свои силы. И начинаю двигаться в сторону самки. Я полностью истощен. Я выкладываюсь на полную, чувак, ты же понимаешь. Ты меня прекрасно, мы... И я двигаюсь к ней. Вот пока я двигаюсь, я думаю, а неужели она настолько конченая, что она провернула этот трюк прямо со мной? И вот я иду, подхожу к туалету, она открывает дверь и говорит... Ну, как вы поняли... Отрыгивает, да? Если кто-то не услышал. Пузыри надувай так. Нет, ну мы же, я вам говорил, мы прогрессивные, после секса все проговорили. Я спросил, что такое. Она говорит, у меня после спермы болит живот. Ну и я колу не допил, там чуть осталось. Запила бы, сделала бы коктейльчик себе. Ну, знаете, виски с колой. Письки с колой. Я на этом вообще не ставил. Ох, блин, вы вообще бомба. Реально. Продлевать? Нет, здесь по-другому работает, молодой. Есть куда сувать? Деньги есть, главное? Не, чё ты уже не такой смелый, ё-мо. Ну ладно, давайте вам последнюю шуточку. Так, ты посерьезнее. Въебать ему можешь? Ладно. Кто может ему въебать? Ну так нормально, просто подойти въебать разок. Что? Я лучший. Ладно, давайте последнюю легкую шуточку. Вот у меня недавно в Тиндере был матч, вы понимаете, да? И да, это почти как секс, можно платить, но не надо. И она мне сразу еще пишет, сама. Я думаю, вау. И там написано, привет, слушай, ты чисто энергетически. Я думаю, бля, пиздец, тут уже точно... Ощущаешься как сперма. А я охуевший. И она продолжает писать, думаю, ну, блядь, может это... Говорит, видно, в глазах много любви, жизни, но трогать все равно не хочется. Что ж, наш вечер подходит к концу, к сожалению. А хочется ли потрогать этого парня? Можете посмотреть? Кто
может потрогать его? Один раз сильно. Что? Не, он за Путина, он мне сказал в туалете. Он говорит, привет, можно поддержать твой член, я за Путина. Шутка в моем члене, он очень маленький. И 7 раз не пидорас. Он сам нарвался. Так, мы можем с тобой договориться? Да? Если что, мы с тобой. Я могу ему всякой гадости говорить. Кто еще меня защитит? Ну поаплодируйте, кто меня защитит от этого? Да чё вам аплодирует? Суки! Суки! Я уже против всех, да? Я же говорил, надо заканчивать! Хочешь потрогать? Я не против. Так. А деньги есть? Мне уже вообще жестко там говорят. Это жесткий стендап, блядь. Тебя это ебать не должно уже. Короче, ребята, всем большое спасибо, реально, мне было кайфово выступать, я думаю, так же, как и всем комикам. Оставляйте чай на баре, потому что мы их заебали со своими шутками. Они здесь каждый день, прикиньте, реально, а так вообще все было клево, кайфуйте, завтра пятница, тусуйтесь, в субботу тусуйтесь, в воскресенье, работайте тоже иногда, но... Короче, вообще, спасибо всем большое, хорошего вечера, пока!